Привет всем, добро пожаловать на мой канал, меня зовут Елена. Дорогие друзья, я очень вам благодарна за всю ту поддержку, которую вы мне оказали в комментариях под прошлым видео. И я решила снять для вас небольшое поясняющее видео и ответить на самые популярные вопросы, которые я прочитала в комментариях. Оставайтесь на моем канале, подписывайтесь, ставьте лайк видео, и мы продолжаем. Дорогие друзья, для кого-то мои предыдущие видео стали разрывом шаблонов, для кого-то это было обычное дело. Да я и так это все знала или знал. Да это обычные кишлаки. Ой, да это же дом падишахов. Поэтому я отвечаю на ваш самый популярный вопрос о том, а живут ли так все иранцы и какой доход у данной семьи. Мои дорогие, так все иранцы, к сожалению, не живут. Но данная семья, чей дом я вам показывала в своем видео, относится к уровню чуть выше среднего класса. Почему так можно сказать? Потому что у этой семьи есть своя недвижимость, нажитая непосильным трудом отца семейства, моего свекра, я бы хотела сказать отца моего мужа, но вам это так режет ухо, поэтому я говорю свекор. Это был конец Ирано-Иракской войны, города были разрушены войной, очень было много работы в то время. Они начинали с того, что делали опоры для высоковольтных проводов, проводили электричество в города, и вот эти вот башни-опоры он варил. Это человек, у которого нет высшего образования и который своим опытом бесценным прославился как высококачественный специалист в области сварки и строительства домов. Он работал прорабом, то есть ему выделяли, например, небольшой бюджет и, пожалуйста, построй мне вот такой-то вот дом, вот здесь, тебе выделян такой-то бюджет, ты на эти деньги закупаешь материалы для строительства, ты на эти деньги нанимаешь рабочую силу, и тот остаточек, который остался, это все твое. На данный момент свекры являются пенсионерами. Вы не думайте, что это жизнь, которую имеют пенсионеры. Нет, у них скромная пенсия. Свекор мне говорил, что у него пенсия около 6-7 миллионов туманов. Я вам напишу, сколько это в долларах будет. Но основной доход, естественно, эта семья получает из тех магазинов, которые он организовал, купил в своей молодости. Это магазины сантехнического оборудования. Семья имеет один розничный магазин, один магазин оптовый, где продают трубы для проведения газа, для воды. То есть это семья, которая имеет свой частный бизнес. И сейчас ими управляют его сыновья. Они обязаны обеспечивать старших, пока это необходимо. И вот все эти обстоятельства, которые я вам привела, способствуют той жизни, которую вы могли наблюдать. Но еще раз подчеркиваю, то есть мой муж говорит, что это уровень, это средний уровень. Есть дома намного круче, есть дома намного богаче. Так как в Иране принято, каждый город, наверное, разделяется на кварталы повыше и пониже. И вот, например, если мы сравним с вами район, который считается повыше в Тегеране, это как, наверное, Рублевка, знаменитая в Москве, то там есть просто потрясающие виллы с бассейнами, где устраиваются вечеринки. Люди живут очень богато, и так как Иран под санкциями, и там ограниченное количество иномарок, и таможенная пошлина на иномарки просто высочайшая. Машины, которые в Европе стоят одну стоимость, цену, в Иране они в 3 раза будут дороже. Поэтому иметь иномарку, тоже BMW, Mercedes, это не каждый может. Но в Тегеране у богатых людей отличные машины, это тоже огромный показатель статусности. Поэтому я вам могу сказать так, что данная семья относится к среднему классу. Да, есть ниже, вы говорите, так же все не живут, да там, да, т-т-т-т. Везде так есть, да, я вам показываю свою реальность, то, что я вижу. Конечно, есть и нищета, конечно, бедность высокая. Вы спрашиваете, а почему они бегут? Мои хорошие, не все иранцы бегут, и не нужно учитывать только какие-то экономические факторы. Мои хорошие, давайте еще начнем с того, что для русского человека, к сожалению, люди восточной внешности, мы их относим, они все все они едины, да, надо разделять, как славяне, мы все разные,
То же самое и здесь. Иранцы, иракцы, я не знаю, турки – это абсолютно разные национальности. И бегут из Ирака тоже очень много бегут, а мы, наверное, думаем, что, может быть, тот, кто из Ирака, а вы считаете, какая разница, это же тот же иранец. Это не так. Часто бывает так, что человек выступил с каким-то протестом, и он преследуется по политическим мотивам. И поэтому эти люди вынуждены бежать. Не все бегут по экономическим мотивам. Да, есть, конечно же, та прослойка людей, которая надеется на какие-то пособия, которые будет выделять Германия. Я таких тоже людей знаю. У нас тоже очень много было таких вот перебежчиков в прошлом году, которые лезли на заборы Польши. И у каждого своя история. Молодежь хочет искать лучшей жизни, хотят свободы, хотят независимости, не хотят соблюдать какие-то вот эти вот религиозные ограничения. У кого-то какие-то есть проекты, которые государство не поддерживает. Этот человек отправляет свой проект в Америку, и Америка его с руками и ногами загребает. Поэтому я не буду, опять-таки, говорю, углубляться в эту тему. У каждого свой ответ на этот вопрос. Ну, естественно, что кто живет хорошо в Иране и мигрирует оттуда, значит, у него политические какие-то причины. Спрашиваете: Елена, что с твоим носом? На данных видео я с пластырем после ринопластики. Ты хочешь быть похожей на иранку? Не получится. Ой, да, она удлинила свой нос. Бабоньки, не надо злопыхать в комментариях. Я этого вообще не понимаю, откуда столько токсичности в людях берется. Мне очень прискорбно, что русские при виде лейкопластыря на носу и гематомы под глазом сразу же думают, что меня кто-то избил. В Иране, к счастью, ни у кого вообще не возникает даже такого вопроса, потому что Иран – это просто центр мировой пластики. Боже, сколько там переделали носов. Да практически каждая, я не знаю, там третья иранка прожила в своей жизни ринопластику. Вы не поверите, но даже американские порнозвезды приезжают в Иран для ринопластики. Почему? Да потому что, например, доктор, у которого я оперировалась, у нее по 2-3 операции на день. Вы представляете, это просто богатейший опыт. Немаловажная причина это также, что там отличные цены. Я сейчас не буду углубляться опять-таки в эту тему, я хочу снять для вас отдельное видео по поводу ринопластики в Иране, потому что многие девушки у меня спрашивают и консультируются по данному вопросу. Сниму для вас отдельное видео, поэтому ожидайте. И еще хотела вам дать пояснение по поводу одного из самых популярных вопросов – платок и соблюдение хиджаба. Почему ты не в платке? Зритель, который имеет мало информации про Иран, я с удовольствием вам дам разъяснение. А зритель, который считает, что он все знает и не учи ученого, да ты позоришь, да ты своими действиями проявляешь неуважение к иранским женщинам, боже, это просто трэш, вот такие вот слова. Я вам просто дам такое объяснение. Все зависит от семьи, куда ты попадаешь. Иран имеет очень разные семьи, очень разное воспитание и взгляды на политику и религию. Конечно же, это исламское государство, но, как правильно мне написали в комментариях, от этого это просто, для многих это просто название. Пожалуйста, посмотрите информацию, каким был Иран до исламской революции, что там было. До 1979 года это была процветающая, свободная страна с свободным вероисповеданием. Я сейчас не об этом. На улице все женщины соблюдают хиджаб. Это может быть полностью укутанный, это может быть так. С каждым годом платок все дальше и дальше уходит назад. Это просто такая, вы знаете, как галочка, которые нужно соблюдать. Я сейчас не хочу углубляться в эту тему, я вам просто даю пояснение, вот, например, про себя. Я, когда приехала в Иран, я решила так, я буду действовать, исходя из того, как действуют другие. Я не буду лезть со своим уставом в чужой монастырь. К большому счастью, я попала в семью, которая не является фанатично религиозной. В данной семье, вот, например, моя свекровь, она очень углублена в религию. Она читает намаз, она соблюдает посты. Они раздают назрин, это вот
помощь бедным, так это назовем, которые еду, то есть в большом количестве готовится и раздается по соседям, по бедным людям. Вот, то есть они со своей стороны делают все то, что считают нужным. Но вот в Иране есть такое, ну, наверное, не только в Иране, есть такое понятие, я просто говорю с иранского языка, сухорелигиозный. Сухорелигиозный человек – это человек, который не только ему дело есть до себя, как он это соблюдает, такому человеку есть дело и до других, и он начинает нравоучительством заниматься и говорить тебе: ты должна вот так вот носить, ты должна делать вот это, и немножечко, конечно же, напрягать. Поэтому мне повезло, что моя свекровь не является таким человеком, а свекор вообще и подавно таким не является. А свекор у меня очень уважаемый человек, в обществе он такой серьезный мужчина, так это назовем, но в кругу семьи мы всегда с ним смеемся, мы всегда шутим. У меня очень теплые отношения с моими свекрами, я с гордостью могу сказать, что это для меня как вторые родители. Дома хиджаб никто не носит. Народ, я в этом видео нахожусь у дома, в доме своих свекров. Невестки данной семьи, то есть это жены других братьев, поступают так же. Я вам так объясню. Например, вот одна из них, когда я приезжала в 1 год, она вся такая, вся в религии была, хиджаб соблюдает при муже моем, при другом брате. Поэтому вот так. Потом я приезжаю, она нет уже как бы... Не вижу я, чтобы она сидит в майке, без покрытия головы. Это все такое какое-то, вот знаете, это, как и должно быть, это личное, это очень личное, соблюдать мне или не соблюдать. Поэтому не надо лезть в личную жизнь других людей и давать какие-то наставления: ты так или так делай. Про другую невестку я могу так сказать. Просто так в обычной жизни она при свекре голову не покрывает. Но ее отец очень такой религиозный мужчина, и когда мы собираемся, например, в большом кругу семьи, где присутствует ее отец, она при отце своем будет показывать, что она при свекре соблюдает хиджаб, и она оденет платок, понимаете? При ее отце даже вот я буду покрывать голову, потому что все так делают. Это больше вопрос не религии, это больше вопрос уважения, соблюдения вот этих вот норм. Это больше имеет отношение к уважению. Я вам так даже могу сказать, были такие смешные случаи, когда вот мы все сидим, например, дома, там, да, и вдруг ее отец звонит, приходит к свекрам в гости, а мы такие на кухне сидим, и такие: кто? И такие: опа, и все под стол, то есть он уже зашел, и все бабы лезут под стол: а где мой платок, а где что, чего, понимаете, потому что при нем нужно соблюдать, и это будут делать даже вот, когда какой-то сосед пришел. При своих не покрываемся. Но если это чужой человек, ну, вы знаете, я буду даже сама себя комфортнее чувствовать, если я покрою голову, еще раз говорю, для того, чтобы проявить уважение, для того, чтобы никто плохо не подумал про эту семью. Ну вот, к сожалению, вот в Иране, к сожалению или к счастью, у них очень важно, что кто о ком думает. Я только приехала, я всегда смотрела, как делают другие, я никогда не делала по-другому, всегда только так ты можешь выстроить хорошие отношения с другими. Да, иногда это противоречит твоим каким-то там принципам, может быть, каким-то привычкам, но, тем не менее, у меня была такая политика поведения. Поэтому в Иране вопрос хиджаба очень острый, и многие не хотят соблюдать его, их заставляют. Только садишься в самолет, иранки сразу же все свои вот эти вот хиджабы, они сразу же это все убирают. Понимаете, то есть, когда самолет вылетает, например, из Ирана куда-то, вот так вот, иранки не будут хиджаб соблюдать за границей. Я не про всех, опять-таки, говорю, разные люди. Очень много тоже пишут в Турции, там, например, да, потому что это страна-соседка и доступна по деньгам, поэтому иранцев много в Турции, и они нам тоже, они вот будут гулять и, знаете, все таки не соблюдают. Но как только они услышат, что там кто-то по-персидски говорит, они, знаете, сразу же так не любят друг друга встречать за границей, потому что показуха хиджаба, понимаете? Потому что везде все прилюдно, при других показывают, что вот я такая, я все соблюдаю, да, при чужих. А за границей это не соблюдают. И тут ты видишь каких-то там иранцев, ты такой: о, сразу, ну, а вдруг кто-то знакомый что-то счет. Ну вот есть, это все настолько смешно, но есть, к сожалению. Мои дорогие, я надеюсь, что я ответила
полной мере на вопросы, возникшие у вас по моим видео, поэтому спасибо, что досмотрели до этого момента. Я вас всех люблю. Если у вас остались вопросы, пишите в комментариях, я обязательно отвечу. Всем спасибо и до нового видео.